Спасибо. Издеваешься совсем, блядь? Ты что, блядь, сдохнешь сейчас, может, или что ты? Чихаю, чё ты, блин? Будь здоров, блядь. Спасибо. Иди, нос свой проверь, блядь. Что у тебя, может, что-то случилось? Может, тебе вызвать кого-то? Ты чихаешь, блядь? Не знаю, может, приболел? На, вот тебе, блядь. На, возьми, блядь. Ты, блядь, на, возьми маску, бациллы не распускай здесь. Я, блядь, здесь люди живут, блядь. Уйди, слышишь, из дома, вызови скорую. Уезжай из дома, пожалуйста. Надень маску, иди отсюда. Я у себя в комнате. Мальчик! Ты у нас дома, блядь! А? Что у тебя за дерьмо происходит? Не знаю, может, пыльно. Какая пыль? Убирайся, значит, дома хотя бы. Потому что у тебя пыль, ты грязи просто живешь ты весь. Ты в соплях уже весь погряз. Блядь, все в слюнях.